Добрый день, мои хорошие. Начинаю новый влог. У нас еще Новый год продолжается. Каникулы продолжаются, праздники продолжаются. Я, правда, дома одна. По традиции показываю вам погоду за окном. Пейзаж за окном. Всю ночь шел снег, сейчас прекратился. И как будто бы ничего и не было. Сестренка мне прислала фотографию, вид из окна, из Мурома. Все белым-бело, сугробов намело, красота. У нас вот черные дороги уже портят весь пейзаж. Но без этого никак, дороги надо чистить, машинам надо ездить. Вот только в парке у нас пейзаж красивый, беленький. И то дорожки чистят. Ну ладно. Вот, в общем, начинаю новый влог, мои хорошие. У меня доставка. Много чего закончилось. Сережа на работе. Ну, естественно, вот я заказала. Сейчас, наверное, распакую и покажу вам, что я с утра сегодня заказала. Так, что я заказала? Значит, картошка. Совсем нет картошки. 2 штучки осталось. Говорю, совсем нет, целых 2 штуки осталось картофелины. Ну, в общем, картошка и капуста. Скорее всего, щи буду варить. Так. Так, значит, что? Огурцы. Здесь у нас кило 700. Нам хватает надолго с Сережей. Масло. Решила вот такое масло взять, попробовать. Такое мы не брали. И здесь как раз немного, потому что бутылка... Покупала я бутылку литровую, пол-литровую даже. Стоит долго-долго, оно уже потом прогорклое, не очень нравится. А здесь 250 миллилитров. Вот. Капусту, когда берем квашеную, мне кажется, вот с этим маслом все-таки вкуснее. Закончилась мука. В этот раз купила вот французскую штучку. Я тоже как-то брала. Вроде нормальная мука. Сахар тоже почти закончился. Творог мы без сырников уже не можем. Обязательно нам нужно раз, 2, 3 дня кушать сырнички. Кефирчик захотелось, взяла кефир, молочко. Масло тоже совсем закончилось. Капеллини. Есения, когда приходит, я и варю. Так, сыр. Что-то сыр вот этот, конечно, испортился совсем. Но вот этот медовый брали на днях. Вроде, ну, ничего так, более-менее взяла сырочек. Чай тоже закончился, осталось по одному пакетику зеленого и черного. Нет, зеленого даже нет. В общем, вот заказала черный, вот такой. Тут, по-моему, с бергамотом, да, со вкусом бергамота. Это я люблю такой иной раз попить. С корицей и с апельсином. И жасмином зеленый. Хлебушек мой любимый. Так, фарш. Здесь говядина, свинина домашний. И голени куриные, грудка куриная. Тоже мясо все закончилось. Туалетная бумага. Короче, вот это все, что практически закончилось. Поэтому заказал. Так, все, по-моему, заказала. И вот на это все про все 4000 ушло. Ну, все надо. Ничего лишнего. Вот. Сейчас буду убирать. Надо что-то приготовить будет. Супчик, может быть, на второе что-то. Не знаю, в общем, пока еще не решила. Мяса не было, еще ничего не решала. Вот сейчас есть, буду решать. Доброе утро, моя хорошая. Опять елочку включила. У нас сегодня, как и обещали, снегопад. Снежное утро. Это еще почистили дороги. С утра прям чистят. Даже с вечера уже начали. Кто-то машины уже свои почистил. Нет, это знаете что? Это не машины почистили. Это ветер такой сильный. Метель. Сейчас посмотрю, покажу. А я думала, кто-то вышел, почистил уже машины, потому что они все в снегу с вечера были. А это вот такой, видимо, сильный ветер, что даже сдул снег с машин. Ничего себе. Да.
Вот, а я встала утром. Пораньше сегодня встала, чем Сережа. Обычно он у меня пораньше встает. Я встала в 7. И сразу начала жарить сырнички. Порадовать Сережу. А то он всегда раньше встает. Я уже потом. Вот, а сейчас встанет. А сейчас проснется, и у него тут сырнички. Чуть-чуть только рано перевернула. Говорю тихо, чтобы не разбудить. В кои-то веки он спит. А то рано встает тоже. Вот, и чуть-чуть раньше перевернула, чем надо. Ну ничего, сейчас с той стороны поджарится, и еще с этой стороны подрумяню. Вот, так что вот такая у нас погода. Мы вообще сегодня собирались с Сережей погулять, сходить. Но если такой вот ветер сильный. Ну, посмотрим. Может, поменьше будет. Так-то вот смотришь, кажется, хорошо, спокойно, ветра нет. Всем хорошего дня. Пришла на балкон выглянуть. Но чувствую, сейчас у меня тут посыпется снег. Если выглянуть. Сереж, тут хотела окно открыть, а тут, наверное, сейчас снег посыпется. Ничего страшного. Да? Выглянуть. Ой, нет, он не сыпется, он стоит. Ого, смотрите. О, да, заметает. Зима заметает нашу, не знаю, где машина. Все одинаковые здесь. Ой, холодно. Смотри, как стоит это. Ага. Штука. Сереж, ты прям Сейчас голенький тут. Я, правда, тоже не одетая. Увидел свою машину? Да. Ну, я говорю, сейчас ветер, видимо, счистил немножко. Как это сказать? Смел. Такое-то серое небо. Хотя время-то уже сколько у нас? 8:30? 9. 9 уже? Тут, ну, телефон не передает. Сейчас я... Вот так вот. Вот так сейчас на улице. Нет, ладно, чуть посветлее. Так, вот так сейчас на улице. Ну вот, готовы сырнички. Сереж как раз проснулся, удивился. Удивился, что же на завтрак приготовила. Ну, нечего вставать раньше жены. Я в 6 часов, конечно, встаю, но не иду готовить. Вот этот, Сереж, это называется у меня сегодня сюрприз для мужа. Тебе как сюрприз? Хороший сюрприз. Ну а что, смотри, это тоже готовенькие. Сейчас кофе нальем. Как хорошо подрумянились. Метель усилилась. Смотрите, прям белым-бело вообще. У кого еще так сегодня? Сегодня это 9 января. Ох, как дует. Мы собрались на Арбат съездить. Одела зимнюю куртку с капюшоном. На той куртке у меня нет капюшона. Я вам показала, да, что на улице творится. Метель метет. Вот. Утеплились. Теплые вещи одели. На улице -10. Собираемся на Арбат. Ой, пока сниму капюшон. Без капюшона сейчас нельзя. То заметил все. Потому что сегодня у нас... Что у нас сегодня? Пятница. Суббота, воскресенье Сережа работает. И уже никуда не сходим. А в понедельник все. Заканчиваются новогодние праздники. В школу, мне в поликлинику. На консультацию в больницу надо будет ехать. Ну, в общем, все. Можно сказать, праздники закончатся. Поэтому едем сегодня в такую погоду, в метель. Но это даже интереснее, мне кажется. Посмотрим. Ни разу не видела
Москву, которую заметает снегом, метелью. Уже только очищенную Москву всегда смотрим, без снега. Так что едем. Выгнал нас кто-то на улицу, ну сами себя выгнали. Сразу капюшон одеваю. Все, пошлите с нами. Вот такие сугробики. Мы вышли на станции Арбатская. Идем на Арбат. Здесь елочка нас встречает. И снегопад продолжается. И вот такая кашка. Самое сложное это идти. Снегопад-то ладно. Дороги нечищенные, не успевают. Ой, скользко еще. Аккуратно. Так, подходим к улице. Новый Арбат. Да, тут тоже кашка. Ой, экскурсионный автобус подъехал. Чуть меня не задавил. Оказывается, здесь дорога. Оказывается, здесь дорога, мы идем, не смотрим даже. Здесь дорога и самовар. Ну, типа, магазин или что это? Ой! Самовар, да, там стоит. Чайный магазин и сувенирный. Шарфик завернули. Надо сфоткаться. Да там еще знаешь, сколько фоткаться? Ну, да, Фоткаться и фоткаться, фоткаться и фоткаться. мы обратно все равно здесь пойдем. Да, конечно, обратно тоже здесь. Нам что-нибудь все равно купить. Вот эти с одинаковыми, видимо, экскурсия. Я здесь не был. С одинаковыми, как называется, зонтиками. Это Мандариновая улица, я ее так называю. В этом году она посвящена фильму «Чебурашка». И много мандаринов. Чудесные рядом. Ну ладно уж, сразу у первой елки не будем фоткаться. Ой. Да уж, я думала, честно говоря, здесь почистили дорогу. Пряники, подарки, сувениры. О! Зима, Москва, мандариновая рай. Чай. Чебурашка стоит. Вот елочки с мандаринами везде. Можно сфоткаться. Это настоящий или нет? Нет, конечно. Сфоткаться уже можно. Ой, Оборвали половину мандарина. оборвали. Нет, ну вот то, что снег идет, кстати, прям атмосферу, да, создает. И здесь метели, не чувствуется ветра. Дворец сладостей со всего мира. Вот тут в беседке сели люди. Так, где? Вот тут обойдем. Здесь одни подарочные магазины. Магазины с подарками, кафешки. Беседка мандариновая. Ой, а вот это зачем название? Смотри. Зачем это? Ну, это у нас всегда здесь было. Да? Вот тут около этих елок никого нет. А то там около первой елочки столпились. Тут уже вот никого нет, можно спокойно фоткаться. Вся аллея там. Да, там целая аллея. Ага, красота прям вообще. Даже вот со снегом не полностью. Да, я говорю, атмосфера прям зимняя. Вот тут целая куча елок. Фоткайся, не хочу. Шапку СССР. Шапка СССР. Тебе надо? Да, я знаю, ты хочешь. Ой, рука замерзнет сейчас у меня. Они тут везде стоят. Ага. Иванушка поменьше. Нет, Снегурочка. Там. Ой, я не могу, смешные. Вот здесь никого нет. Вон, иди. Вставайте с водкой, с балалайкой. Для всей семьи.
Ага. А? Смотри, как красиво. Сувенирный лавка. Ага. Но нам не надо сувениры, зачем нам? Вот сюда можно стать. Так заметает вот в этом углу. Видимо, потому что угол. Совсем все забыл. Да. Но пока идем. Новая заря, парфюмерия, косметика. Нет. Я сейчас, когда идешь гулять, не хочется никуда заходить. Просто гулять и гулять. Но здесь пока вот только вижу елки с мандаринами и наряженные магазины. А? Быстро? А, очередь за мандаринами? А, это как раз очередь на весы. Не, ну мы стоять не будем, явно. В такую погоду. Люди взвешиваться идут. Шучу. Но, конечно, сфоткаться надо, но я стоять не хочу. Такая большая очередь. Но мне кажется, когда не было снегопада, еще была больше очередь, да, Сереж? Прям до конца жлоба было. Ага. Здесь прям такие шишки огромные. В снегу. Елки в снегу. Чтобы погладить, можно даже на руки взять. Как красиво. Елочки занесло. Это ресторан Да? с совами. А, да. Ресторан с совами настоящими, да. Покушать и подержать сов. Вот такая елочка. Но тут хоть не так много народа, можно сфоткаться. Вот это мне нравится место. Какая елочка. А там типа проход, что ли? Ой, там шар еще сейчас мандаринов. А что с этой стороны никто не фоткается? Это стена Цоя закрытая. Стена Цоя? Ну да, стена Цоя. Но это там, а здесь-то мандарин какой огромный. Это просто шар или что? Да, это магазин. А, магазин. А, типа сувенирный магазин, да, наверное? Какой огромный. А, магазинчик, ага. В Москве, зима в Москве. Ну, там просто подарочки, сувенирчики. А, стена Цоя. Ее восстановили немножко, да? Переверни камеру. Ух ты! Оранжевые мандаринчики. А что-то вы плохо чистите. Ходите тут. О, все еще идем по этому мандариновой улице, по этой. Дома красивые. На дома даже не смотрю. Сегодня у нас другая задача. Посмотреть новогодние украшения Москвы. Вторые весы. И такая же очередь. Я не знаю. Ну, конечно, может, людям хочется, но я бы не стала стоять в такой очереди. Только чтобы сфоткаться у весов. Ну, кажется, мы свое. Я так вот их поснимаю, эти весы. Типа, сколько человек весит в мандаринах. Видите? Там циферки. Сейчас покажу. Вот там вот циферки. Сколько мандаринов весит. Не килограмм, а мандаринов. Ты думаешь, там еще есть? А, ну Арбат длинная улица такая, да? Все равно, хоть и метель, снег, но хорошо гулять. Минус 10, но не скажешь, что минус 10. Посерединочке там почищено, что ли? Ну, сейчас свернем. Там нет, там, Сереж, нету. Ага, там нет посерединке дороги. Картины. Ага. О,
полно таких магазинчиков с подарками, с сувенирами. А? Да? Ты хочешь яйцо Фаберже? Зачем тебе? Просто коллекции? Ага. Ну все, мы прошли улицу Арбат, посмотрели на елочки с мандаринами. И, в принципе, там больше ничего нет. Сейчас едем, ищем метро. Вход в метро. Это Смоленская площадь. Смоленская площадь. Здесь МИД. Министерство иностранных дел. Ух, какое высокое здание. Я прям так близко не была никогда. Ой, даже тяжело голову поднять. Вот как метет все еще. Все еще заметает. Мы сели на станции Смоленская площадь. Сейчас поедем, наверное, в Парк Победы. Это ближе к дому. Никитушка Ходить, конечно, тоже где-то ходит. Не очень-то ходить. А у меня все лицо в снегу. Приехали на метро. Парк Победы. Вот там Парк Победы находится. А здесь Триумфальная арка. Народу здесь, конечно, меньше. Практически никого. Ну, вот здесь именно. Там вот снег чистят. Здесь, потому что открытая площадь, и очень заметает, и ветер сильный. Ну, вот там-то, наверное, есть, Сереж, да? Там, потому что внутри каруселька, шар какой-то. Сейчас мы подойдем, тут Дед Мороз стоит. Но машина мешает, наверное, нам. Будет мешать машина. На Сугров залезем. Да, мы не совсем вовремя. Тут вон машина. Постараюсь кричать посильнее. А подсвечивается, видите, только сейчас светло и не видно. Но зато видно, что за огоньками прячется. Тут вот, и с той стороны. И Дед Мороз, Снегурочка, все в снегу. Ну правильно, они же, наверное, ничего не слышно. А там какие-то сани огромные, Сереж. Посмотрим на сани. Ой, какой ветер. Кто нас выгнал в такую погоду? Ой, скользко. Очень сильный ветер. Класс. Массаж. Что это? Царская метка. Царская метка. Здесь то же самое. Тоже чистят. И сани огромные. А как туда залезть? Вот было бы еще прикольно, если туда залезть можно было. Здесь тоже лошадки скачут. Вот так лучше видно. И сани. Эх, ну вот было бы это лесенка, да? Вот так было бы прикольно. А смотри, Дед Мороз тоже, оказывается, в санях сидят, а с той стороны не видно. Не-а. А здесь никто не сидит. Хоть бы этого посадили, снеговика какого-нибудь. Ну, в общем, вот и все, что здесь на Триумфальной арке. Ну, вечером, наверное, красивее все это светится. Ну, ладно. Идем туда. Парк Победы, на Поклонную гору, площадь, что там? А 1000, да, не стоит? Сколько летом просто? Ледовая Москва. Не знаю, что там. Ну, Сережа сказал, пошли. Я бы, может, и не пошла. Ну, сходим, ладно. 1000 рублей для меня и 700 для Сережи. А, подождите, извините. Не перевел, сейчас перейду это. Вот, зашли мы сюда, значит. Что тут? Какое-то пространство с ледяными фигурами, с каруселькой, с качельками. Буратинка стоит. И там еще павильон ледовых скульптур. Наверное, тоже можно зайти. Ну за что 2000-то? Ну туда зайдем, наверное. Ну ладно. Тут вот с горок можно кататься, но у нас нет ледянок. Мы не знали, что надо ледянки. Ну вот ледяные тут скульптуры. Крылья. Так, вот еще одна скульптура, посвященная Рождеству, рождению Христа. Так, вырезаны прям это, лица
Кто-то туда залазил прям. Так, ой, машина здесь. А? Да, давай. Открыта дверька даже у него, и можно садиться. Улица Ангела. На. О, покушать можно. Хот-дог, напитки, чебуреки, блины. О, Мальвина гуляет. Герой идет впереди. Очень громко музыка. А, вот ледянки-то, Сереж. Ну не, мы и так 100 тысяч заплатили еще за ледянки. Я думала, тут бесплатно дают. Могли бы и бесплатно дать. Ага. А, это тоже... Это же черепашка, тортилка, точно. А мне Сережа говорит, я не пойму, что за лежит. Вот она какая, черепашка. Ой, она какая хорошая. Она мне больше всех нравится. У нее там подсветка зелененькая, классная. Тут Буратино, видимо, все посвящено, да? Это мы внутрь в павильон зашли. Да, вот камин, папа Карло, крыса. Класс. Вот это вот лучше, когда подсветка. Кукольный театр Карабаса-Барабаса. Слепой. А, это кот Базилио и лиса Алиса. Поле чудес. Ага. Так. А, это Карабас-Барабас. Видишь, у него борода какая вокруг дерева типа обмоталась. Ну, плохо, наверное, видно, правда, будет. Где-то вот тут, мне кажется, хорошо будет видно. Мальвина и Артемон. Где? А, вон он висит, ага. Ну, красиво, конечно, сделано. Детально так. Так, а это кто? Сейчас, подожди. А, это вот Буратино у черепахи сидит. А? Тут не подсвечивается. Да, сейчас еще раз пройдем. Я хоть посмотрю, а то я снимаю. А тут уже современный электробус. Рост в жизни каждого. Зашли еще в павильон песка. Скульптура из песка. Тоже про Буратинку, да? Из песка, прикольно.
будто из глыбы какой-то вырезан. Вот этот цветир еще красивее. Мы вышли из этого Ледовой Москвы. Честно говоря, нет, красиво, но очень дорого для такого. В общем, каждому свое. Но я считаю, дороговато. Могли бы хотя бы по 500 рублей с человека брать, а не 1000. Ну, хотя, может быть, содержать же это все надо. Холодильники включать, поливать, да. А здесь вот уже мы вышли. Здесь такие просто скульптуры из... Как это? Из чего сделано? Я не знаю даже из чего. Вот. Ой, тут хоть музыка так громко не шумит. Тут танцы. Смотри, тут фигуры с танцами. Москва-Сити. Ага. Вот уже это видно подсветку немножко. Погуляем просто так туда-сюда, пройдемся. Посередине. Да, ну посередине, мне кажется, там не или почистили. Ну я и под снегу и так лазю не хочу. Если не почистили, не пойдем. Если почистили, пойдем. Ну там люди идут, может. Сейчас. Здесь уже народу, конечно, нет. Потому что на открытой площадке ветер очень дует. Но я уже говорила. Повторяюсь. Мы решили тут пройти. Тут хотя все не чищено. Не чищено, а мы идем. Пошли-ка, где чищено. Вот Сережа вот тут захотел идти. Нет, Сереж, тут уже не пройдешь. Смотри, там снег полно. Пойдем там. Там, по крайней мере, хоть чуть-чуть дорожку прочистили. Вообще я планировала туда подняться, но что-то мне уже сил нет подниматься туда. Ой, мы нагулялись. Сейчас едем домой. Ну, вернее, к детям заедем. Позвали нас на чай. Так что в гости заедем. Как раз сейчас мы голодные. Нет, чебурек поели. Но все равно это не наелись. Мы к детям заехали, вернее, по пути домой. Тут нас ждала горка. Горка вафелек. Ой. Вот. Так что, да, что-то они лишка. Ну, ладно. Зато можно кушать и на завтрак, и на обед, и на ужин. Вот, мы сейчас будем... Тут у нас шоколад молочный, мед, сахар, молочко. Я с молоком. И Сеня тоже кушает. Мы домой возвращаемся. Наконец-то. Сколько времени, Сереж? 17:20. 17:20. Ну, мы где-то в 11:20 вышли. Сейчас 17:20. Сколько? Мы 6 часов гуляли. Ну, не гуляли, но из дома как вышли. И сейчас вот убирают снег. И такие сугробы делают, кучки. Хорошо, хоть у нас вот здесь почищено немножко. А то вообще по дорогам ходить очень неудобно. Плохо даже, можно сказать. Вот так мы тут к дому пробираемся. Вон какие сугробища навалили кучки. Так, нам перейти на дорогу. А, здесь? Ага. Уставшие, но довольные, они возвращались домой. Да, устали, конечно. Погода не очень. Но нет, погода очень хорошая, но для ходьбы ходить плохо. Все равно мы довольны, что не сидели дома, а вышли, прогулялись. 6 часов.
Вот, и на этом буду заканчивать, мои хорошие. До новых встреч. Не знаю, где ты каких, скорых, не скорых. Через 2 дня начинается школа. Что у нас тогда скакать? Сережа работает. Куда ты скатаешься? У меня Сережа работает 2 дня. Ты куда скатаешься? Короткие дни у меня. Ну ладно, посмотрим, не знаю. Все, мои хорошие. Вечерний на 100, да? Всем пока-пока.